Привет! Я Ларичева Елена и открываю рубрику «У камина». Рубрику я решила открыть со своей сказки, которую я написала для детей 7-12 лет, до Сатурна и обратно, приключения Даника и Киры. Глава 1. После пятницы суббота. Санкт-Петербург. Теплая золотая осень. Спальный район на севере города. Даник пришел из школы, вытер слезы грязными руками. В обуви прошел на кухню и приготовил себе огромный бутерброд из 3 слоев сыра, майонеза и колбасы. Мальчишке срочно надо было заесть очередное школьное унижение. На последнем уроке физкультуры, она вместе со всеми одноклассниками смеялась и кричала «Пельмень!», когда он бежал свои 30 метров и свалился плашмя на финише. Какой позор! Хорошо, что в жизни есть сыр, майонез, колбаса и компьютер. Сейчас Даня поставит будильник на 18:40 и уйдет в другой мир, в компьютер. Мир, где он стройный и ловкий, а не полноватый уволень с пухлыми щеками, которые видны даже со спины. А персонаж Розалии, хоть и не такой красивый, как в классе, хочет с ним дружить, помогает сражаться с монстрами и дарит волшебные силы. Главное будильник поставить на смартфоне, чтобы не опоздать за сестренкой к бабушке. Если Даник опоздает, то они с Кирой снова услышат много гадостей о маме. О маме, которая по ночам моет полы, готовит одежду на утро им с Кирой. О маме, которая печет лучшие в мире блинчики по субботам. О маме, которая улыбается маминой улыбкой, смахивая слезы и думает, что Даник и Кира их не видят. Бабушка – папина мама, а папа погиб в аварии. Даник тяжело вздохнул и поставил будильник. Сегодня Кира будет вредная и капризная. По пятницам ее бабушка водит на бальные танцы, которые Кира ненавидит. Вот четверг – хороший день. У Киры после садика занятия в бассейне, поэтому сестренка веселая и счастливая. Ее смуглая симпатичная мордашка сияет улыбкой, а гибкое подвижное тело как будто пританцовывает в такт одной Кире слышной музыки. В такие вечера Даник даже думает, что было бы здорово иметь такого друга и вместе смотреть мультфильмы про динозавров и играть в настольные игры. Кира после бассейна такая славная девчонка, что Данику даже компьютер включать не хочется в ожидании возвращения мамы с работы. Но так только по вторникам и четвергам, когда у Киры бассейн. После танцев и подготовительных занятий Кира просто невыносима. Младшая сестра и только. Еще бабушка. Телефон голосом Егора Крида оторвал Даника от игры. Он чуть было не прошел 78 уровень. Розалия осталась в лапах дракона. Но Даник сегодня ее еще спасет. Мальчишка выключил компьютер, посмотрел на свое чумазое лицо в большое зеркало в прихожей и нехотя пошел умываться. Слышать бабушкины причитания о плохой маме он не хотел. Почему взрослые считают, что дети – это лицо мамы? Ведь у мамы свое лицо с особенной улыбкой, у Киры своя смышленая мордашка, и у меня свое лицо, правда на пельмень похожее. Ох уж эти толстые щеки, думал и одновременно умывался Даник, поглядывая в зеркало над раковиной. Скорее, скорее к бабушке. Удобно, что бабушка живет в соседнем подъезде. Можно быстро до нее добежать. Даник позвонил в дверь, открыла бабушка в вечернем платье. У них в клубе по пятницам театр. И бабушка уже заранее кривит накрашенные красной помадой губы. «Ты ел?» «Да». Даник напряженно наблюдает, как двигаются морщины на лице бабушки, которую он в детстве очень любил. Тогда был жив папа, и уголки бабушкиных губ смотрели вверх, а голос был добрый и веселый. «Снова мать не приготовила горячее, и ты давился бутербродами?» «Нет, да, я обедал, бабушка!» Мальчишка напрягся еще сильнее, пухлые щеки начали подрагивать. «Кира, собирайся живее!» Статная женщина повела плечами и направилась в кухню. «Я вам борщ в термос налью. Обязательно поужинайте. Знаю я вашу маманю Гулену. Совсем детей забросила». «У нас все есть». Предательские слезы собрались в уголках глаз Даника. «Бабушка, ты мне еще чипсы обещала», — послышался капризный голос Киры из дальней комнаты.
Из-за вашего дурного воспитания покупаю всякую гадость. Положу чипсы в пакет с термосом. Сначала борщ, потом чипсы и не позднее 9. Бабушка вышла в прихожую с увесистым пакетом, шелестя шелком подолу черного платья. Черная ведьма. А была такая красивая, промелькнула в голове Даника, когда он взял пакет с чипсами и борщом из рук бабушки. А борщ я люблю. Его еще и на завтра хватит. Ну что ты, Даниил, молчишь? Что нужно сказать бабушке? Женщина строго смотрела на внука. Спасибо, буркнул Даник. Молодец. Вот мы с Кирой еще фиксиков купили тебе в коллекцию. Бабушка, разворачиваясь вглубь квартиры, передала Данику горсть фигурок. Кира, что ты там застряла? Я не хочу опаздывать на представление. Поторопись, пожалуйста, сделай милость. Кира вышла с плюшевым зеленым крокодилом. Мне бабушка купила. Сказала, что крокодил самый близкий потомок динозавра. Пойдем, Кира, быстрее, будем твоему крокодилу домик строить. Даник вошел в роль старшего брата. Даниил, как придете домой, позвони мне. Закрой входную дверь и поставь будильник, чтобы спать легли не позже 10. И не ждите свою мать. Здоровый сон важнее. Я буду смотреть на окна, чтобы после 10 свет выключили. И спать. Ненавижу, прошептал Даник. Я тоже. Кира взяла брата за сжатую в кулак руку. Дети ушли. Женщина смахнула слезу, поправила макияж и вышла из дома, шурша черным шелком. Кира, к удивлению Даника, весь вечер пребывала в хорошем настроении, была покладиста и послушна, так что Даник совсем забыл про время, наслаждаясь ролью главного архитектора крокодилового дома. Когда Егор Крид пропел свое веское слово, Даник вспомнил, что кроме бутерброда еще ничего не ел. Он с удовольствием уплетал борщ, а Кира рассуждала о замечательной жизни крокодила в его новом домике и поглощала чипсы. 10 часов вечера, мамы еще нет. Скоро бабушка будет возвращаться из театра и смотреть на окна. Дети зашторили в окна, выключили свет и устроились на диване смотреть мультфильмы. Так, обнявшись, они уснули, не умывшись и не переодевшись ко сну. Даника разбудил аромат блинов. Мама дома и печет блины, чтобы порадовать своих детишек. Мамочка. Даник скинул плед, в который закутала его мама, пока он спал, и, переваливаясь с ноги на ногу, поспешил на кухню. Мама! Доброе утро, сынок! Мама улыбалась своей особенной улыбкой. Дуй в ванну умываться, переодевайся и попробуй блинчики. Сегодня к завтраку у нас будет особенный гость. И блины мои детки должны быть на высоте. А кто придет? У Даника чаще забилось сердце и засосало под ложечкой от дурного предчувствия. Он тебе понравится. Пробуй блины и иди умываться. Скоро Кира проснется. Мамина улыбка стала еще ярче и нежнее. Но один вид этой улыбки возбуждал в Данике не радость, а щемящее чувство тоскливой тревоги. Эта новая улыбка была не для Даника, а для кого-то, кого он не видит. А мама видит. Даник настороженно огляделся, машинально откусил блин, который мама поднесла к его рту, но свежая выпечка стала комом в горле. Даник закашлялся и направился в ванну. «Дорогой, ты уже взрослый и должен быть более сосредоточенным», продолжая улыбаться, мама похлапывала сына по спине. Даник не видел улыбки и не хотел даже слышать, что говорит мама за его спиной. Он заткнул пальцами уши и скрылся в ванной. Когда проснулась Кира от звонкого радостного щебетания сестры, мальчику стало немного легче. Раздался звонок в двери. Мама бросилась открывать. На пороге стоял высокий, статный мужчина с букетом малых роз и красивой коробкой из любимой кондитерской Даника и Киры. Конец 1 главы. Я благодарю вас за внимание и буду еще более благодарна за обратную связь.